Странное явление однажды заметил лесник Федор. Однажды он забрался на охотничью вышку, стал наблюдать окрестности. Ему нужно было выследить стадо кабанов и посчитать количество молодняка. В этом сезоне было много беременных самок, и сикачи дрались словно в последний раз. Поэтому нужно было составить квоту на их отстрел. Дикие кабаны настолько пугливы, что ни за что не подпустят к себе человека на такое расстояние, чтобы можно было посчитать по голове. А охотничья вышка в этом помогает. Федор забрался по лестнице и спрятался в укрытии. Через какое-то время послышался топот копыт. Но это были не кабаны. Федор хорошо различал животных на слух, ведь лесником он был уже много лет. Мужчина, стараясь не шевелиться, решил посмотреть и от удивления даже забыл об осторожности и встал из укрытия в полный рост. Вышка была высоко, и животные вряд ли заметили бы его движение. Мимо вышки пробегали стая волков, а за ними лошадь. Лошадь в стае волков? Кто бы мог такое представить? И тут Федор вспомнил, как ему рассказывали, что в соседнем селе у кого-то сбежала лошадь. Прошло уже несколько лет с тех пор. Хозяин отыскал свою кобылу в лесу. Та лежала на траве и бережно прикрывала собой маленьких волчат. Их было штук 5, а может и больше. Он не стал пересчитывать. Волчата были в том возрасте, когда уже не нуждались в молоке, но нуждались в защите и тепле. Видимо, их мать погибла или по какой-то причине их бросила. Хозяин не стал разбираться. Он просто накинул узду и забрал свою лошадь. Они шли по лесу, а волчата, поскуливая, бежали за ними. Чтобы оторваться от назойливых щенков, хозяин прыгнул на лошадь и пустил ее галопом. Щенки отстали. Хозяин поставил лошадь в стойло, а наутро она сбежала. Еще 3 раза он ходил ее искать и приводил домой. А потом махнул рукой. Хочет жить в лесу, пусть живет. Зима настанет, сама вернется. А не вернется, так пусть идет на корм своим волчатам. Лошадь не вернулась, и волки ее не съели. Как ей удалось перезимовать и выжить в лесу, одному Богу известно. Но понятно было то, что она влилась в волчью стаю. Похоже, она не просто в нее влилась, а создала. Что это было? Нарушение закона природы? Лошадь в волчьей стае или волки в табуне? Но тем не менее, после того, как хозяин забыл о своей лошади, многие видели эту странную семейку вместе. Федор не верил этой байке, хотя было немало очевидцев в деревне. И вот теперь он стал одним из них. Хочешь — верь своим глазам, а хочешь — нет. Но на полном скаку мимо него пронеслась стая. Лишь об одном жалел Федор, что не взял с собой ни телефон с камерой, ни фотоаппарат. С той поры лесник прямо озадачился наблюдением за ними, но больше никак не попадалась ему эта странная стая. Не везде стояли охотничьи вышки, и Федору приходилось залезать на деревья, чтобы выследить лошадь с волками, но все тщетно. Прошел целый год уже с той поры, как он видел их впервые. Федор уже начал сомневаться, уж не привиделось ли ему все это, может, у него были галлюцинации. И вот на небольшом участке леса, где еще прятались посеревшие кучки снега, Федор увидел следы волков и лошадиных копыт. Федор вычислил направление и пошел по следу. Дальше на песчаном берегу тоже встречались следы лошадиных копыт и волчьих лап. Значит, он шел в правильном направлении. Еще издалека Федор заметил странную семью. Лошадь спокойно паслась на берегу реки, а под тенью деревьев отдыхали волки. Наверное, неопытный человек бы подумал, что волки выследили добычу и собираются напасть. Но Федор сразу понял, что ничего такого не происходит. Волки были расслаблены. Они катались по траве, чесали лапами за ухом и зевали. Вдруг один из волков вскочил, подбежал к лошади и стал тереться о ее морду. Лошадь фыркала и поворачивала голову. Они явно радовались друг другу. В этот раз Федор наделал целую кучу фотографий. И уже дома, рассматривая каждую, он вдруг заметил, что бок у лошади сильно раздут. Не было сомнений, лошадь была беременна. Вот это новость. Волчья мама решила произвести на свет жеребенка. И ведь нашла же себе где-то пару. Но, как говорится, дело нехитрое. Повстречалась где-то лошадка с конем. С той поры Федор следил за лошадью почти неустанно. Он сильно переживал за жеребенка. Как бы волки не проявили свой охотничий инстинкт и не съели малыша. В один из дней Федор немного задержался.
Все-таки у лесника очень много работы. Уже издали он услышал какие-то странные хрипы и стоны. Он понял, что лошадь рожает и ей плохо. Но лесник все-таки боялся волков. Федор быстро залез на дерево и увидел странную картину. Лошадь действительно рожала. Вот только жеребенок никак не выходил. Судя по рассказам, лошадь была уже не молода. И тут волки стали вытаскивать жеребенка. Они упирались лапами и тянули на себя. И вот, наконец, случилось. Жеребенок был на свободе. Лошадь вздохнула и замерла. Федор не обращал на нее никакого внимания. Его гораздо больше заботил жеребенок. Лишь бы только волки его не съели. Но серые хищники, выращенные лошадью, стали облизывать малыша. Они явно приняли его как своего. В течение часа он должен был встать на ноги и уже бегать со своей матерью на тонких ножках. Больше Федору здесь было нечего делать. Он решил оставить эту странную семью в покое. Лесник спустился с дерева и отправился домой. Вечером он услышал какой-то шум на пороге своего дома. Открыв дверь, Федор обомлел. Вокруг стояли волки, а из-за угла пугливо выглядывал маленький пушистый жеребенок. Лошади нигде не было. Жеребенок был той же масти, что и мать, только он был мальчиком. Малыш сделал шаг навстречу человеку и осторожно вытянул шею. Один волк подталкивал его в сторону лесника. Жеребенок сделал еще шаг и вдруг прижался к леснику. Наверное, все-таки за те дни, что он следил за странным семейством, волки запомнили его запах. А иначе как объяснить то, что они привели жеребенка именно к леснику? Федор понял. С мамой стряслось что-то неладное. Волки не могли выкормить жеребенка. Ему было нужно молоко, и потому они приняли единственное верное решение — привести малыша к человеку. Пока Федор устраивал малыша в сарай, волки уже убежали. Утром лесник пошел на то место, где рожала лошадь. Его ожидания оправдались. Лошадь по-прежнему лежала там, где и вчера. Копытная мама, вырастившая стаю волков, отошла в мир иной, решив произвести на свет малыша. Ее нельзя было оставить просто так. Федор похоронил лошадь на берегу, там, где она так любила пастись и щипать сочную травку. Теперь его заботой было вырастить малыша. Жеребенок рос не по дням, а по часам, и на следующий год уже был прекрасным молодым конем. Волков с той поры Федор не видел, и это его беспокоило. Весной в районе объявились браконьеры. Похоже, что одного за другим они перестреляли всех волков, а Федор даже и не знал, сколько в стае самок и самцов. Ему так и не удалось подобраться к ним. Однажды, объезжая окрестности уже на своем коне, Федор почувствовал, что жеребец тянет его вправо. Лесник решил довериться коню. Жеребец подошел к густым кустам и сунул туда морду. Федор услышал, как конь что-то лижет своим большим шершавым языком. Он опешил и раздвинул кусты. На земле лежали маленькие одинокие волчата. Конь принял их за своих. Наверное, их мама погибла от рук браконьеров, а маленькие щенки спаслись. Федор взял их на руки. Они с конем побрели тихо домой. Круг замкнулся. Лошадь нашла волчат, вырастила. Они помогли ей принять роды, а затем же ребенок нашел осиротевших волчат. Федор и его конь стали воспитывать их. Надо было вырастить новую стаю. Дорогие зрители, что вы думаете об этой истории? Расскажите, пожалуйста, в комментариях. А если вам понравилось это видео, то ставьте лайк и подписывайтесь на наш канал. До свидания.